Выезжаю с Старого Салтова. От Старого Салтова еду до Федорівки. Вот такой вот закат здесь. Бабич трассы. Куча машин остановилась вдоль трассы для того, чтобы снять этот закат. Что самое интересное, люди не просто там стали, сфотографировали, а лезут в хлеба, топчут их, чтобы сделать селфи. Идите его колотить. То на фоне придорожных пейзажей, то на фоне заката. Вот тут культурные попались. Федорівка. Это дорога моего детства. Я помню еще по этой зеленой дороге я ездил в пионерские лагеря при Союзе. То есть она до сих пор сохранилась. Федорівка. 47 километров. 49. Один. Два. Нижняя точка 71,5 километров. Теперь пошел подъем в гору. Перевал, самая высокая точка между Федорівкой и Шестаковым. Тут ответвление на песчаный идет. — 73,5. То есть 2 километра подъем. Остановка песчаный. Сейчас я Шестакова. Самая нижняя точка 75-75 на велокомпьютере. За Шестаковым выехал на перевал 77-15 на велокомпьютере. Подъехал к границе Волчанского и Харьковского района. — 82,3 километра. Харьков. Наконец-то Харьков. О, окружная. — 94,9 километра на велокомпьютере. Пересекли окружную, вроде бы уже Харьков. А по бокам дороги отбойники целые выдавлены из асфальта. Если выскочишь за них, не переедешь. Назад потом. Подъезжаю к кругу. Троллейбуса, трамвая.
на 602 микрорайоне. 99 километров на спидометре. Сейчас надо где-то на остановочке сесть, посидеть, водички попить, перевести дух. Подъехал к проспекту Ландау. Перекресток Салтовского шоссе. Свернул на Ландау и по Ландау еду в сторону коммунальной. 103 километра на спидометре. Приехал на коммунальную. 108 километров на спидометре. Еще трошки и все. Я дома. Кто досмотрел видео до конца, если вам понравилось оно, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, не нравится, ставьте дизлайки. Особенно меня интересуют комментарии. По комментариям можно понять, где я делаю ошибки, а где тот контент, который я вам подаю, нравится. Поэтому не стесняйтесь, пишите, ругайте, можно даже не хвалить. До новых встреч. Спасибо, что досмотрели это видео до конца.